Ему не нужна американская жена Ева Гушмина, Артем Мед и Стас Шуринс Громче, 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 ура! Спасибо, Стеряги. Спасибо! Стакан верните в автомат с газводой! Ну что же, как в Советском Союзе так? Друзья мои! Мои многоклеточные артисты. Слава богу, что на фабрике артисты рождаются уже многоклеточными сразу, а не одноклеточными. Евонька, я гляжу на твою прическу. Я понимаю, благодаря чему в «Звездный дом» попадает Крамола. Сколько сим-карт и мобильных телефонов ты принесешь туда сегодня. Даже страшно представить. Сразу три номинанта. Ой, не номинанта, не дай бог, конечно же. Фабриканты стоят на этой сцене. Но вас все равно меньше, чем жюри. Потому что в жюри у нас четыре человека, и они сейчас будут не все, конечно, выносить вам свой вердикт. Они посовещались. И первым я хочу предоставить слово генеральному директору нового канала Ирине Лысенко. Спасибо. Добрый вечер. А, ну, мне, я очень люблю этот фильм, и мне очень понравилась постановка. Все было так ярко, зажигательно, ну, роскошный просто номер, веселый, задорный, просто мне очень понравилось. И на удивление, вот, Артем сегодня мне, он а, был органичен, он был весел, ярок, наконец-то двигался и Спасибо. понимал, что поет. То есть мне очень понравилось. Ева вообще просто супер, замечательно. Как просто вышло из прошлой эпохи. Стас тоже молодец, но мне единственное. Показалось, что вот Стас, ты несколько не проникся. Ты кажется, что ты считаешь, что это не твое. Ты любишь более серьезную музыку. Но мне так показалось. А в общем было очень весело. Стас просто на пол вспомнил, что он прибалт. Он так дал, дал немного холодности в номер. А, Ева, Ева. Ева, солнышко мое. Ну вот честно не тебе скажу. Ниже пояса, пожалуйста. Моя сразу. мама, моя мама носила точно такую же прическу. И теперь у меня к тебе исключительно сыновние чувства. Я даже ниже пояса смотреть не буду. Спасибо. Хоть он у тебя черный, по вокалу и по танцам. Артем, вы заметили, стал выше на несколько сантиметров, не только похудел. Что с... Тема, на Еву так смотри. Я хочу услышать господина Сергея Кузина, директора русского радио Украина. Ну, э, вы меня порвали, потому что попали прямо в целевую аудиторию. Я, честно говоря, еще больше, чем фильм Стиляги, люблю группу Калибри, и это э, потрясающее трио петербургской девичья Вот. Но э, я не буду повторяться по поводу и Артема и Евы. Я хочу сказать э, э, нашему прибалтийскому гостю свой личный респект, потому что с моей точки зрения как раз э, здесь была решена. Как мне показалось, я могу ошибаться в задачах, которые ставили режиссеры, но, по-моему, была решена задача трех разных характеров. И если а, Артем весь бурлил и был гротескным, Ева была Ева это понятно, то а, как раз Стас был таким отстраненным, холодным, снобом, потому что в 50-е, 60-е годы все, кто имел вот в кармане пластиночку фирменную, винил, тот уже по определению смотрел на мир немножко снизу вверх. Если этот был твой характер, ты в него попал, ну а спел потрясающе, молодцы. Спасибо. Спасибо. Наша жюри тоже оказалась стиляками, а не комсомольской ячейкой первичной. Спасибо большое жюри. Ребятушки, отправляйтесь к Маше. Я хочу сказать, что у наших фабрикантов огромное количество доброжелателей. В самом лучшем смысле этого слова к ним принадлежит и развлекательный партнер проекта, который поддерживает их во всех их благих начинаниях. Маша. Мы тут все активно уже кучкуемся, кучкуемся, гремучая смесь абсолютно у нас, абсолютно. Даже Константин вот смотри, завелся, заулыбался прекрасно. вот так загрустили по поводу номинантов. Вы, вы знаете, Костя, я, я бы хотел Ура. просто об, обратить внимание публики на то, что еще три недели назад эти ребята были обыкновенными детьми, да, то есть э, пришли люди и, и, и за три недели эти люди научились вот таким совершенно удивительным вещам. Я, я, я считаю, что э, мало кто, наверное, из даже и именитых артистов наших способен на такие метаморфозы и вот такое качество работы. Я, я хочу за это поблагодарить, потому и и что подч... они умницы просто. И подчеркнем, Константин, исполнение у нас было вживую, поэтому ну, а им аплодисменты же, сейчас абсолютно заслужены. Танцевали, пели, молодцы какие, ну молодцы просто. Но это у нас, во-первых, дама очень травма... с повышенным травматизмом. Тебе упала на голову декорация только что, кусочек. Ты до этого даже не заметила, да? Это я тебе сообщаю, жива, здорова, цела, не сбилась ни разу, пела хорошо. Стас, а ты переживал? Какой там прибалтийский холодный парень, Артем? Теперь твоя мама будет спокойна за то, что тебе достаются хорошие песни? А то. А то.

Uh -huh. Yo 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 baby oh. come on